Добрый день. У нас стоит задача для панели оператора OP320 спаять шнур, с помощью которого мы будем загружать с компьютера сюда экраны. Программное обеспечение OP называется, для него версия W. Это последняя, насколько я знаю, которую я использую. Итак, панелька. Сторону отложим. Нам необходимо будет провод с 4 жилами. Я возьму обычный сетевой провод. Можно использовать, в принципе, любые. Максимальные длины, которые я использовал провод для спаивания такого шнура, был где-то 5 метров. Довольно-таки хорошо все загружалось и работало. Так как бывает на различном оборудовании, и там, где вы можете подключиться к нему, это может быть расстояние разное, и поэтому лучше делать всегда с запасом, так как на весу с ноутбуком находиться рядом с оборудованием, чтобы загружать в него, отлаживать сам вид панели или контроллеров, то лучше всего использовать максимальной длины, которая у вас есть. Провод. А лучше всего использовать беспроводные соединители. Это намного лучше. В нашем случае я возьму провод где-то сантиметров 40. Хотя лучше взять побольше, чтобы он провод уже не просто как для образца, но уже и в дальнейшем я смог с ним работать. Так, возьму длины где-то метр. Где-то так. Довольно-таки, чтобы было удобно за столом работать, так как панель, если находится здесь и дополнительно подключается к нему провода, не будут мешать. Поэтому лучше, чтобы были провода, шнуры для разных условий работы, в которых вы будете с ним. Берем край провода, очищаем изоляцию. Надо быть очень осторожно, чтобы не повредить провода, которые находятся под ней. Итак, мы берем, оставляем. У нас тут идет основной цвет, потом смешанный. Итак, я оставляю коричневый, желтый, зеленый, синий. Все остальные лишние провода, я их просто отрезаю бокорезом. Вот так вот. Также проделаем это действие с другой стороны. Аккуратно прижимаю жало ножа и прокручиваю провод. Здесь есть пластиковая такая нить. Ее надо тоже убирать, она довольно-таки часто очень мешает. Итак, основные оставляем, второстепенные удаляем. Просто если вдруг понадобится, можно их в сторону где-то так поджать, и они будут сбоку находиться. Так, срезаем. Так, теперь мы берем края оставшихся проводов, зачищаем. Снимаем буквально 2 миллиметра. Изоляции. Так, возвращаемся к другой стороне. Так же самое снимаем 2 миллиметра. Так вот. Все. Провод у нас подготовлен. Теперь берем, наносим на зачищенные провода флюс F1. Достаточно небольшое количество
И затем с помощью припоя пропаиваем края. Наносим небольшое количество флюса, ну, вернее припоя, чтобы он не растекался. Так, все. Один край полностью готов для припаивания. Готовим следующий. Также наносим флюс. Наносим припой. В данной модели панели оператора в нынешнее время начали добавляться дополнительные контакты. Это идет 7-7 с одного края и с другого края. Раньше он не использовался, поэтому бывает зачастую с старыми версиями панели оператора возникает такой конфликт, что нету этого дополнительного в новых панелях операторов со старых шнуров подключения, и происходит такое, что загрузка, ну, как индикация включается, но самой процесса загрузки не происходит, поэтому сейчас паяем новый вид распайки, так как для новых панелей. Для старых 7 номера на DB9 пине разъема нету. В нашем случае он есть. Так, далее беру такой вот DB9 разъемчик, 2 штуки. Также наношу на контакты, необходимые нам для припаивания проводов. И сразу на эти контакты, не на все, а только на 4, которые у нас есть. У нас используется второй контакт, 3, 5, и с обратной стороны 7. Также на следующем разъеме идет 2, 3, 5 и 7. Берем эти контакты, пропаиваем. Так что наберем 2. Все. Подготовку мы выполнили. Теперь берем для более удобного припаивания к разъемам проводов, устанавливаем маленькие тесочки. Так, тиски мы установили, теперь будем выполнять. Ой, не зафиксировался. Так вот. Зажимаем разъем. И выполняем припаивание. Сначала мы берем одну сторону, на нее будем припаивать в такой последовательности. Сначала желтый провод. Так, прихватился. Следующий идет синий. Пятый. Это у нас за граунд идет земля. И с следующей стороны припаиваем последний провод. Это у нас 7 пин идет. Все.
Вот так вот выглядит уже спаянный разъем. С одной стороны идет на второй желтый, на третий синий, на пятый идет коричневый и на седьмой идет синий. Ой, не синий. На седьмой идет зеленый. У нас он немножко вот так вот. Вот, все. На седьмой идет зеленый. Теперь приступаем к спаиванию противоположного разъема. У нас на нем поменяются только желтый и синий друг с другом. Синий пойдет на второй, а желтый пойдет на третий. Берем теперь следующий разъем. Зажимаем его также крепко. И припаиваем теперь, меняя расположение синего и желтого. Значит, на противоположном у нас пришел желтый, потом синий. Теперь идет синий. Так. Немножко. Даем остыть. Теперь следующий. Третий. Так, теперь пятый. Не сильно хорошо припаялся. Жестковатые провода. Лучше использовать сигнальный провод, так как там жилы более гибкие. В нашем случае есть только сетевой провод, вот как к ним довольно-таки жесткие провода, поэтому лучше использовать сигнальный. Теперь седьмой. И все, даем ему остыть. Вот так вот у нас выглядит уже спаянные разъемы. Получается первая часть и вторая часть. Идет второй, третий, пятый и с обратной стороны седьмой. Та же самое на второй. Второй, третий, пятый и седьмой. Единственная разница — это второго и третьего провода на первом и втором разъеме. У нас идет 2 на 3 и 3 на 2. Все, теперь нам необходимо будет на эти края одеть вот такие вот крышечки для защиты, чтобы провода у нас не обломались. Идут такие вот наборчики, 2 части. Так. Вот такой комплект. Крепеж на провод. Он одевается вот так вот и зажимается по краям болтами. Промахнулся. Ну, вот так вот, в принципе, сейчас их быстренько соберу. Вот так у нас идет крепление на проводе. Оно может, конечно, болтаться немножко, но его можно будет прижать чем-нибудь, и тогда он будет довольно-таки жестко сидеть. Это для того, чтобы, когда он будет вставляться в саму коробочку, он не даст возможности проводу выходить, тем самым дать возможность оборваться вот здесь соединений припаянных. Ну и может просто растянуться. И довольно-таки, когда этот зажим хорошо сидит, то и провод защищен от обрывов или каких-либо деформаций. Вот так вот у нас закрывается эта крышечка, и потом
стягивается болтами с этих сторон, с двух, и вот эти вот места, так вот, вставляются вот такие вот болтики. Они не выпадают. Это для того, чтобы они зажимались, прикручивались к вот этим вот болтикам в панелях оператора. Вот так вот выглядит в готовом собранном виде. Вот так мы уже собрали полностью готовый шнур. Вот такая вот у нас. И теперь мы его подключим к панели оператора с одной стороны. Затянем болты, чтобы у нас не болтался. И теперь, как видим, разъем довольно-таки хорошо держится на панели оператора. Ну и все, сейчас мы подключаем питание к вот этому вот разъему на 24 вольта и соединяем через шнур USB. Переход COM на USB, так как у меня сейчас ноутбук, ну, в принципе, могу к стационарному тоже подключить. Ну, сейчас попробую к ноутбуку, если что, тогда к стационарному. Я думаю, все будет хорошо. Получилось так, что провода USB COM нету. И теперь мне придется подключать разъем напрямую к системнику стационарному. И тогда мы уже будем смотреть, как будет. Вот, я уже достал блок питания на 75 Вт, 24 вольта. Сейчас просто прикручу к разъему питания. Посмотрю сейчас, как она идет правильно. Так, это у нас эта сторона 24 вольта. У нас идет вот черненький провод, это у нас плюс. Так, есть. Раз. Синий минус. Так, включаем разъем панели оператора. И на блок питания подаю напряжение. Вот видим, панель засветилась. Вот тут уже программка есть загруженная. Что касается самой панели оператора, вот ее данные, версия 8.0. Вот сам ее внешний вид. Вот сейчас пишет connecting, так как у нас шнур не подключен к компьютеру. С этой стороны у нас есть регулятор яркости дисплея. Вот, все функциональные клавиши, которые можно программировать в софте среды. Ну вот сейчас будем подключу. О, пикает. Сейчас подключу. Вот я уже запустил саму среду. AP-серии Edit Tool. В ней выбирается COM-порт, через который будет программироваться панель оператора. Я выбираю один, так как это стандартный порт, который идет на компьютере. Его можно, в принципе, посмотреть через диспетчер задач, если вы будете использовать переходник, он там где-то уже виртуальный COM, и он будет уже там 25-й, 50-й. Но у нас в данном случае это идет первый. Далее, что мы в софте, панель у нас соединена уже с компьютером. Просто создаем проект. Новый, выбираем модель. Подтверждение. Контроллер XNG, я его использую данные в своих проектах. Далее просто можем взять текст, где будем использовать разные надписи в нем, с помощью него. Ну, вот. Ну, попробуйте разгрузить ее в панель оператора. Здесь кнопочка загрузки. Вот. Я нажимаю.
у нас получается, появляется прогресс, но почему-то не происходит загрузка. Как мы видим, просто нет соединения. Почему-то. Так, попробую еще раз. Порт 1. Попробую другой поменять. Может быть, какое-то будет смещение. Ничего не происходит. Так вот. Снова загрузка. Но почему-то ничего. Просто соединение. Почему все же таки нету загрузки? Так, попробую проверить кабель. Может быть, в нем где-то было просто перегиб и обрыв, и мы сейчас не можем подключиться, поэтому сейчас проверим. Причина обнаружилась. Просто я сильно быстро хотел спаять и показать, как это все происходит, но и допустил ошибку. Я просто припаял провод, который должен быть идти на 7-й пин. Я его припаял на 8-й. И поэтому загрузка не происходит. Я сейчас возьмем, перепаяю на 2 штекерах, разъемах провод с 8 на 7. И должно у нас все заработать. Такие технические неполадки. Но они легко устраняются, если их определить. Это причина, почему программа не заработала с панели оператора, это то, что у нас 7-й пин был вовсе не 7-й, а был 8-й. Не надо спешить, быть немножко аккуратнее и внимательнее, так как может быть возникла такая проблема, что экраны у нас не будут загружены в панели оператора из-за одного проводка. Смотрите, у нас на разъеме есть вот такая вот распиновка 1, 2, 3, 4, 5, верхний ряд, и 6, 7, 8, 9. Вот, и когда во время того, как будете вы паять, смотрите, что у вас пины совпадали по схеме, так как из этого могут возникнуть проблемы. Маркировка идет с 2 сторон. Итак, мы перепаяли шнур, снова подключили, прикрутили, и теперь так, еще питание надо, если включить, было вообще хорошо. Так. Попадаем вилкой в розетку. Так, все, загрузилось. Панелька, ничего нету. Берем тот проект, который мы создали, он остается, все настройки те же самые. Привет, остался у нас. Теперь делаем загрузку кнопкой Download. Все. Индикатор появился. Download successful. Все. Вот. Привет передался панели оператора. Все. Причина была в кабеле, поэтому старайтесь смотреть, проверять, чтобы не перебирать провода заново. Что у нас есть в панели, в софте для панели оператора? Это текст, далее динамический текст, который мы можем сюда вставлять. Вот такая у нас табличка. Мы сюда вписываем, потом передаем в регистр D0 значение от единицы до какого угодно значения, и у нас отображается соответственно выбранный текст с установленным номером. Вот так вот. Можем вписывать сюда разные. Дальше у нас идет индикатор. Можем менять его. Это получается адрес с контроллером, с которым он работает. Можем менять его положение. Позитивный, негативный. Картинку можем вставить
Я в основном этим не пользуюсь. Регистр, чтение цифровых регистров, флеш, таймера. Вот такие вот у нас бар. Мы можем его использовать в вертикальном положении, также в горизонтальном положении, ну и направление вверх-вниз, наоборот, и слева направо, и справа налево. Так вот. Вещественные, целые decimal, float можно использовать. Также график можем выводить. Использую панель оператора, это уже 6 лет. Панель оператора этой модели установил уже на оборудование свыше 15 в одном экземпляре станков. Очень хорошо работают. Проблем с ними никаких нет. Работают при таких высоких и низких температурах, которые достаточно критичны для большинства панелей цветных. Там, в нашем случае это монохромная панель. Итак, тут у нас есть еще стринг. Вот. Панель перешла сейчас в спящий режим. Подсветка отключилась, просто отображается текст. Вот. Сейчас мы просто загрузим то, что накидали на панельку. Вот. Ничего не отображается пока мы не нажмем кнопочку ОК. А нет, просто у нас получается много сильно компонентов, которые идет привязка к контроллеру, а так как у нас нет соединения, он у нас просто висит в подвешенном состоянии. У нас возможно только отображать статические элементы, такие как текст. Сейчас просто поубираем. Ну, добавлю еще сюда и впишем что-нибудь. Кириллица воспринимает очень хорошо, но при использовании кириллицы у нас расходуется больше памяти. Можно также использовать чисто английскими, тогда у нас будет расходоваться памяти меньше. Так, снова сейчас возьмем загрузим. Так вот. Загружается довольно-таки быстро. У нас один экранчик. Вот. Вот так вот произошла загрузка экранов на панели оператора. Все, в принципе. В дальнейшем будем пробовать соединять с Arduino. Ну и посмотрим, что оно получится. Очень хочется сделать такой вариант.